маленький обзор Монстр Нивы. Так, что у нас было сделано по этой машине? Ну, машина приехала вся убитая, ушатанная. Пришлось разбирать редуктора, менять пары. Сзади поставили блокировки. Сзади стоит раз-блокировка. Спереди стоит винтовая блокировка спорт. Редуктор переднего моста стальной. Откорректировали лифт подвески. Собрали А-образный рычаг. Показываю задний мост. Он расположена шаровая. Она стоит не вертикально, а горизонтально. В этом тоже есть свои плюсы. Переделали тормозную систему. Сделали гидроподготовку агрегатов. Так, под капотом. Что у нас под капотом? Перенесен радиатор наверх, но это спорный вопрос. Меньше он от этого забивается или нет. Мне кажется, что больше. Здесь также в машине установлены. Так, машина спартанская. Когда варился кузов, выварены арки под 31 колеса. Там я уже показывал, что стоят вместо лонжеронов профильные трубы. Что у нас здесь еще? Две лебедки установлены, блок управления. Две лебедки стоят в салоне, задняя, передняя. Передняя выведена через трубы. Вот он, трос на передок машины. Кевларовая троса. Ну, еще раз возвращаюсь на передок. Машина для души. Кататься по грязи, по лесу, по полям. Одним словом, получать удовольствие. Ну, вот такой вот кратенький обзор. Внизу установлен А-образный рычаг. Чулок заднего моста усилен сверху профильной трубой. Сразу под лифт. Усилены реактивные тяги. И здесь переварен глушитель. Ну и спереди стальной корпус редуктора. И тут больше ничего интересного. Единственное, что вместо лонжеронов варены профильные трубы.